Програма Тема Дня на українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо ЮД Дніпро. В ефірі програма Тема дня в студії ведуча Світлана Огнівенко. У Кам'янському на Дніпропетровщині поліція відкрила кримінальне провадження через катування підлітка однолітками. Про це повідомили при службі обласної поліції. За даними поліції, група підлітків побила та познущалася 17-річного хлопця, після чого виклала відео катувань в мережу інтернет. Чому підлітки бувають жорстокими та як захистити дитину від знущань однолітків? Про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це психолог, психотерапевтичний кінезіолог Ірина Дронь. Вітаємо вас. Здравствуйте. Отже, 13 грудня потерпілий знаходився в гостях у знайомого, де його побили та зрізали волосся. Відеознущань над хлопцем, один із присутніх, виклав до мережі інтернет. Учасниками інциденту є троє місцевих жителів віком від 15 до 20 років. Також поліцейські встановили шістьох свідків, які були в гостях разом із потерпілим і просто спостерігали за подіями з боку. Про це повідомила Ганна Старчевська, речниця надполіції області. Мі час вирішити запитання, що ви го про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення, тобто триває досудове розслідування. І за даними поліції у Дніпропетровській області за 6 місяців 2020 року неповнолітні скояли 146 кримінальних злочинів. Отже, пані Іро, розкажіть нам, будь ласка, чому підлітки стають агресорами, і звідки у них агресія саме до своїх однолітків? наши дети – это дети, которые растут в определенной среде, с определенными отношениями, с определенными культурными тенденциями. И подростки, они в нашей культурной среде – это бунтующие, они бунтуют против взрослых или против системы. И этот бунт может протекать по-разному. И это зависит от того, какие до подросткового периода у ребенка сложились отношения с его близкими, с его родными. Чаще всего к такому поведению склонны подростки тех родителей, которые были либо сами агрессивны друг с другом, либо агрессивны по отношению к ребенку либо агрессивны по отношению к другим окружающим рядом и демонстрировали это поведение, либо были а, тотально безразличны к ребенку, а, вот настроены а, родители, которые не выстроили теплых, дружеских и доверительных отношений. То есть можно сказать, что у этих подлитков, в знущались над этим однолетком, были какие-то проблемы у семьи, так? Ну, в первую очередь у них не было нормальных близких теплых достаточно сильных крепких доверительных дружеских отношений в семье. Это порождает тревожность, порождает напряжение, а напряжение требует выхода и часто в виде нападения на другого. То есть мне внутри так беспокойно, мне внутри так тревожно, я меня всего. Я ж звеню весь. И э, такой уровень напряжения ну, мало кто из детей вообще выдержит. И оно должно где-то взорваться, где-то выпрыгнуть. Почему именно до своих однолитков, до своего однолитка у хлопцев выникла такая агрессия, что они над ним начали знущаться, срезать ему волосы, ну, ну, В первую очередь, издеваются э, над теми, над кем безопасно издеваться. То есть если они видят кого-то рядом, и они адекватно оценивают, что этот человек сильнее и может дать отпор, то есть это выбор жертвы очевиден. Чем э, рядом слабее, тем э, тем более вероятно, что То есть сказать, что а агрессоры выбирают жертву себе, которая и начинают на ней изнущаться. В, в противном случае не будет удовлетворена психологическая потребность безопасности и самоутверждений. То есть это потребность чувствовать власть, чувствовать силу за которой стоит чувство беспокойства и чувство незащищенности. И они на какой-то период, пока они издеваются над кем-то, пока они чувствуют себя сильнее. И, естественно, они будут издеваться только над тем, кто не может давать отпор. І нагадаю нашим радіослухачам, що ми в прямому ефірі наш телефон 096 447 1303. Тож телефонуйте або пишіть нам свої історії на вайбер. Нагадаю номер телефону 096-347-1303. Е, які діти? От ви розповіли щойно, що агресори вибирають собі жертву, знущаються над нею? От які діти або підлітки найчастіше є жертвами? І чому вони терплять знущання інших? Тому що ми знаємо, що це можливо було й неодноразово. Зараз це поліція вирішує. Однозначно, це було ні не, не однажди. Вот. Дети, которые терпят издевательства, это дети, которые терпели нарушение своих границ, в первую очередь от своих близких. То есть это дети, чьи границы были нарушены. Это дети, чье нет в детстве было не услышано. В элементарных вопросах, когда ребенок говорит, нет, я не хочу кушать, а его заставляют силой, да, когда ребенок говорит, нет, я там... Не хочу, чтобы ты там меня сейчас обнимала или трогала. А родителям все равно, когда родители не слышат отказ ребенка, когда они все время нарушают его границы, вот, то такой ребенок не умеет защищать себя, отказывать. Также, если он видит такую модель в семье, то есть если у него рядом такие же безотказные родители, которые не умеют защищать себя, не умеют вовремя говорить стоп. Которые тоже э, терпят что-то, не знаю, от своих начальников, от своих соседей, родителей, еще кого-то. То есть это модель поведения, которая перенимается. Э, поэтому. Если ребенку не дали возможность сформировать границы, не дали возможность, начиная ближе к двум с половиной годам, начиная двух с половиной лет, не слышали нет ребенка и все время ломали и заставляли поступать так, как хочет родитель, то ждать от такого ребенка, что он встанет и уйдет или позовет на помощь, если его будет кто-то убежать что он будет как-то давать отпор, но ну, он не он не сможет. Можно так сказать, что и у агрессоров, и у жертв, какие-то лады у семьи, так? Однозначно они шутим, они шутим, и тем и тем просто по раз, разные психологические вопросы, разные психологические процессы и они находят друг друга именно из-за того, что и тем и тем больно по разным причинам. І в зависимости от, от индивидуальных особенностей, внутренней акцентуации да, типа темперамента. То есть у каждого проявляется это по-разному. Вот. Но по сути нет здоровых и теплых отношений ни у жертвы, ни у агрессора. У нас є коментар 11-річної Аліни. Над нею знущалися й однолітки, і під час останнього знущання їй зламали ногу. Я голод била їхній, а вони на мене сказали, ах ти зараза, і почали мене бити. Били мене ногами по ногам сильно. А після того я на ногу вже не могла встати після футболу. За мною якось не спілкуються. Постійно, коли їм щось не подобається, щось, я сиджу просто, і вони мене этот, то відволікають, од уроків, то, то б'ють. І як зазначила вчителька, де навчається Аліна, що над Аліною постійно знущалися однолітки, але це вони робили не на людях. Аліна не розповідала ні батькам, ні вчителям, ні, ні шкільному психологу. І саме після того, як Аліна опинилася у лікарні зі зламаною ногою, стало ясно, що над нею знущаються однолітки. Чому от жертва, от такі як Аліна? так довго терплять знущання інших, поки це вже не стане очевидным. Потому Чому Потому вона не розповідала нікому? Потому что страшно дети, с которыми потом выстраиваешь близкие отношения и начинаешь с ними работать, ты узнаешь, что они росли в атмосфере, где их постоянно стыдят и обвиняют, что они не чувствуют безопасности и защищенности рядом со взрослыми. Они говорят так, я в детстве чашку разбила, на меня так наорали, что если я приду и скажу, что там что-то у меня какие-то проблемы с одноклассниками или еще с кем-то, то меня вообще побьют. То есть, когда родители используют стыжение в, роли, в виде стиля воспитания и обвинения что это ты сама виновата или ты сам виноват нечего было туда лезть когда родители не дают поддержку, когда они практикуют э, обвинение и стыжение, то ребенок закрывается, и он не верит в то, что взрослый может его защитить. То есть это может быть э, родители, которые слишком правильные, да, и они слишком зависимы от мнения окружающих людей. И они всегда могут в какой-то конфликтной ситуации или еще что-то. они э, срываются на ребенка, чтобы про них не подумали, что они плохие родители. Там, Веди себя хорошо, что ты себе позволяешь. Там. А ребенок, он маленький, он не может контролировать свое поведение, да, у него еще не сформировались определенные нейронные связи в коре головного мозга. И ему сложно, ему нужны родители рядом, которые принимающие, которые твердые, способны выстраивать границы и способны поддерживать. А чаще всего это дети тех родителей, рядом с которыми нужно не быть маленькими, а быть взрослыми, которые требуют от тебя взрослого поведения, понимания. И у детей все сердечко закрывается, и они потом не делятся, они чувствуют опасность от всех сразу. Поэтому терпят, потому что они не верят в то, что помощь вообще возможна, что… Это может быть даже опыт, я не знаю, младенческого периода, когда родители вообще завели ребенка неосознанно и не были к этому готовы, и он в младенческом периоде там кричал, плакал этот малыш. А мама была вся уставшая, изможденная, папе было все равно, и они его не брали на руки. Ну, поорет, поорет и перестанет. Все этого достаточно, этого опыта достаточно для того, чтобы сформировалось внутреннее убеждение, что ты должен совсем справляться сам, помощи ни от кого не жди, все. И потом будет вот такой ребенок. І якщо повернутися до історії, яка трапилась у Кам'янському, коли хлопця запросили в гості, побили, зрізали волосся, відеознущань виклали у мережу інтернет. За даними поліції, відео передивилося, близько набрало близько тисячі переглядів, тобто вони це є така версія, що вони так хотіли принизити цього хлопця. От скажіть, будь ласка, от як правильно допомогти такій дитині пережити травму приниження? Это должна быть долгосрочная работа с ребенком и с семьей. Потому что одной работы с психологом ребенку будет недостаточно, потому что если родители не поменяют свой стиль отношений с ребенком, то это будет повторные ситуации. Либо в какой-то момент психика у такого ребенка переклинит, и он сам превратится в агрессора. Обычно такие дети вот в Америке потом находят оружие, оно там приходят в большем доме, приходят так. до школы и всех расстреливают. То есть у нас из-за того, что просто нет в таком доступе оружия, этого нет. Но по сути, Это конечно, как Конечно, они потом яки. найдут uh -huh. способ, как отомстить. Если не сейчас, uh -huh. то позже. І хочу додати, що саме мама хлопця, над яким познущалися, звернулася до поліції, тому що вона також побачила це відео, а хлопець їй сам ну не зізнавався. От про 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 що ви і казали, що жертви вони мовчать, бояться. Чомусь ну, бояться розповісти про це батькам, І через якісь там ситуації, через обставини, через сімейні обставини, через виховання. Це все причини не в настоящему, не в подростковому періоді, а в тому процесі, весь період. як вот то тобто, в підлітковому вірі ми вже наблюдаємо результати. Тобто, в підлітковому вроді Это то, что происходит в подростковом возрасте, это результат того, что было до подросткового возраста, того качества отношений, которые были выстроены. Вы слушаете программу Тема дня на украинском радио Днепро. Пані Ірино, ми анонсували наш ефір, і нам мешканці Придніпровська прислали фотографії і таке до вас прохання. Значить, розповім нашим радіослухачам у Придніпровському міському парку біля пляжу невідомий, порозвішував на гілках дерев м'які іграшки і поприбивав їх гвістками до дерев. Там зайчик висить, прибитий вухом і лапкою до дерева, м'яка хрюшка висить. Особливо в людей лякає відірвана від ляльки голова, яка проштрикнута гілкою, з носа терчиті кусок гілки, начебто це Буратіно, руки й ноги також окремо прибиті до дерева, а на ногах, на лялькових ногах, справжні шльопанці дитячі. От люди переймаються, тому що багато хто вранці гуляє там з собакою, кажуть, що це такі жахливі. картины, и они не знают, они боятся и хотят почути ваш, вашу думку как профессионала, что это может означать? Чи может это даже означать, что у них там на массиве проживает психічна хвора людина, яка это сделала? Может да, может нет. Mm -hmm. Это неизвестно. То есть то, что человек со своим особым видением мира и вкуса, может в его понимании он украсил этот парк, Ему жалко прощаться со своими игрушками, он держится за старое, за прошлое. То есть это однозначно человек, который держится за старое, за прошлое и не может никак его отпустить. Насколько он здоров или болен, сложно судить в этой тематике. От. Ну, ви знаєте, коментарі розділилися мешканців Придніпровська, одні, одні кажуть, що це, їх, наприклад, це не лякає, наприклад, визиває, викликає навіть сміх. От комусь смішно, комусь страшно. От чому у, у людей такі різні думки? От хтось в цьому бачить якусь загрозу і жах, а хтось просто проходить поряд по і сміється йому весело. Вот от ну, чего это залежит? Mm -hmm. Смотрите. Попробую пример привести. Есть две девушки. Обе пошли на танцы в паре. Социальные танцы. Там есть такие танцы, как сальса, бачата или кизомба. И в этих танцах нужно быть ведомой. То есть мужчина выстраивает рисунок, а, вот, а девушка идет за мужчиной. Не она придумает рисунок, а он придумает рисунок танца. И для одной, когда парень управляет, это классно, она расслабляется, доверяет ему и двигается легко, непринужденно. А для другой парень управляет, она напрягается, зажимается и получается все очень топорно. От чего это зависит, как думаете? Это зависит от того, какой у нее был опыт взаимодействия с мужчинами раньше. Если у, неё, у девушки, у которой легко дается идти за мужчиной, значит, у нее было достаточно позитивного опыта взаимодействия с мужчинами, что им можно доверять. А вторая, которая не может расслабиться, она пережила опыт того, что доверяться мужчине небезопасно. И это мог быть папа, мог быть любой другой мужчина другой человек. И мы воспринимаем мир на основе того опыта, на основе той генетической памяти, на основе той социальной ситуации развития, которая у нас была когда-то. Мы смотрим на мир не сквозь прозрачные очки, а сквозь цветные. У каждого свой цвет. Каждая людина бачит ситуацию разными очима, так? Да, потому что у каждого была своя социальная ситуация развития ребенок, которого родители брали на руки, обнимали, говорили, что они его любят, не сравнивали с другими детьми, не требовали от него быть идеальным, он будет спокойно смотреть на мир. Ребенок, который будет, когда вырастет, ребенок, которого все время критиковали, стыдили, обвиняли, он будет все время настороженно смотреть на мир и отовсюду ждать опасность. И чем могла это сделать дитина? Обу только те игрушка. Ну, чи... надо понимать, сколько усилий нужно, чтобы залезть на дерево, не знаю, или принести стремянку там, а насколько ну, это высоко. Написав мешка, в комментарии, что эти іграшки высять уже дуже дуже давно. Тобто, але, але лише зараз починають давати таку інформаційну хвилю. напевно, що на деревах немає листя, їх, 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 да, їх помітили, а так їх ніхто не, і не помічав. І от наша радіослухачка Анна написала: хай краще іграшки висять, а не Плавки та купальники, які часто І в нашій страні є. Дякую, Іра, за коментар і продовжимо нашу розмову. Повернемося до теми подій, яка сталася у Кам'янському. От скажіть, будь ласка, що робити, якщо батькам байдуже на агресію своїх дітей і вони не не зважають на те, що от їхні діти ображають інших, а й навіть їх захищають у таких от ситуаціях. Робити кому? Ну, якщо у батьків агресивна дитина їм бать вже, угу. і їм байдуже. Що вони агресивні і, і вони б'ють своїх однолітків. І так. кому що робити? Ну про кого — вопрос? Що робити батькам? Як... Чиїм батькам Батькам агресивного підлітка. Ну, йти теж к психологу. Угу. То есть их ребенок в состоянии дикого стресса и нападает на других людей. Значит, они сами в состоянии не очень хорошем, они сами в состоянии стресса. Им нужно заниматься и собой, и ребенком по-новому. Им обязательно нужно идти. Как часто підліткам нужно відвідувати психолога для профилактики? Для профилактики нужно видвидовать психолога батькам. Угу. І тоді у підлітки буде все інакше. Вони зможуть по-другому вистраювати свої отношения. і що би не произошло в слідів, в якій не ідеальна, будуть мати смелость приходить і разговаривать со своїми родителями. Що робити, якщо дитина відмовляється йти до психолога? Тобто дитині потрібно, батьки згодні, все, але вона на відріз, не піду і все. Я родители бочка. пусть ходят родители очень сильные по отношению к ребенку и когда они тотально идут и смело идут и трансформируются внутри их другое внутреннее состояние их другие реакции на своего ребенка они изменят ситуацию даже лучше чем психолог потому что родители это самые близкие а психолог — чужой человек. И дейевейше будет, если все-таки батьки будут ходить до психолога, ну, так? и Если потом... уже такая ситуация, то надо, чтобы ходили и дети, и родители. Так будет быстрее. Потому что родители будут меняться медленно. Это процесс медленный. А с психологом ребенок, с, с хорошим психологом ребенок сможет выстроить классные доверительные отношения быстрее, чем с собственными родителями. И у него будет это как будет дополнительная батарейка, как дополнительный ресурс, как дополнительное безопасное место. И это будет гораздо эффективнее, чем если будет заниматься кто-то один. Паниро, как захистить батькам дитину, або підлітка від знищень однолітки? Быть самым классным, искренним другом своему ребенку. Идеально выстроить мир мы пока что не научились, поэтому нужно учиться быть тем другом, которому ребенок доверяет. В Каменском есть очень классный психолог марианна Лапина. Она потрясающий специалист и Там теж є хороші люди, які можуть в цьому помочь, каждой сім'ї. А якщо ця, ви кажете, довіра, якщо в сім'ї ця довіра вже, як то кажуть, похитнулася, і треба її налагодити, от як батькам говорити з дитиною, чи можна на неї кричати, чи можна щось забороняти, от як її налагодити між дитиною? Такі самі дієві способи. простенькие, деревьев, которые смогут сблизить батьки с дитиною. Простеньких не Это та иллюзия, в которую люди хотят верить, что есть какая-то таблетка и что-то простое, которое раз и поможет найти общий язык с ребенком. Нет, простого нету, быстрого ничего нету. Это все иллюзия, и обман. И выстраивать отношения придется с трудом медленно, потихоньку. Это как обучаться новому языку. Вы идете и тренируете общаться, изучаете английский, там не знаю, немецкий, итальянский и регулярно тренируете это с преподавателем. Вот психолог это ваш преподаватель по ненасильственному общению, по стилю общения, которое вам придется учить заново. Это тот язык, которым такие родители обычно не слышали сами по отношению к себе. То есть, если бы с ними так в детстве выстраивали коммуникацию, они бы это все умели на автомате. Вот как на русском языке или на украинском языке разговаривали с детства, и вам легко с детства говорить на том или ином языке. А если с вами разговаривали на языке насилия, то и вы будете со своими детьми разговаривать на языке насилия. Поэтому нужно регулярно тренироваться, нужно ходить к специалисту, нужно читать книги по этой теме. Есть очень хорошие книги Юлии Борисовны Гиппенрейтер. Одна называется «Общаться с ребенком как», вторая называется «Общаться с ребенком так». Есть еще книги Людмилы Петрановской, они очень классно описаны для родителей. Но чаще всего родителям не достает сил общаться новым способом. А психолог для этого психотерапевт, да, для этого и нужен. Они дают э, своим контактам, общением, работой, в зависимости от метода, да, силы на то, чтобы по чуть-чуть выстраивать другой формат отношений. Кричать на ребенка бесполезно. Это метод, который не работает. Бить ребенка бесполезно. А ребенка надо в первую очередь много-много слушать и задавать вопросы, знакомить с последствиями, спрашивать, как я могу тебе поддержать и помочь. Но это все уровень, скажем так, Бог. Поэтому этому важно учиться и в первую очередь Заниматься своим внутренней трансформацией, тогда будет легче. Потому что чаще всего, почему родители да, кричат на детей или бьют, или еще что-то от внутреннего собственного напряжения, от внутреннего страха, от безысходности, от незнания, что делать. И чтобы не находиться в таком состоянии, нужно обращаться к специалисту, у которого есть альтернативные способы знания состояние, то есть привести свое самочувствие в порядок, тогда ты способен дать что-то своему ребенку. Если ты сам в сильном стрессе, ты не сможешь быть нужным родителем своему ребенку. Дякуємо вам, пані Ірина. Нашим радіослухачам нагадаю, що ми говорили сьогодні про те, чому підлітки стають агресорами та як захистити дитину від знущань однолітків. І у нас в студії Ірина Дронь, психологиня, психотерапевтичний кінезіолог. Дякуємо вам ще раз за ваші коментарі. Це була програма Тема дня. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер та інженер ефіру Максим Гайкона. Все добре вам. Программа «Тема дня» на украинском радио Днепро.